Я сейчас назову 6 вещей, и если хотя бы 3 из них происходят у вас, значит вы до сих пор находитесь в тяжелейших эмоциональных заложниках у своего бывшего партнера, даже если вы уже с ним физически расстались. Проверьте себя. Первое, вы все еще мысленно находитесь с ним в диалоге. Вы, не знаю, там моете посуду, делаете уборку, ведете машину, и в голове все равно вот вы с ним разговариваете. У вас есть внутренний диалог. Вы оправдываетесь, вы вспоминаете, как он вас обидел, стараетесь ему что-то ответить, вспоминаете какие-то ситуации и думаете, как бы вы вот в той ситуации могли бы что-то ответить. Этот человек, его образ все еще у вас в голове. Второе, это цифровой мазохизм. Вы все еще с маниакальным каким-то таким пристрастием мониторите его соцсети, смотрите, в каких он мессенджерах в онлайне, там он или не в онлайне, пытаетесь как-то вычислить, там общается он с кем-то, не общается, смотрите, какие лайки, кто на него подписан. Вы не можете перестать этим заниматься, если вы периодически не промониторите его, у вас повышается уровень тревоги, в котором вы просто тонете. 3. Ощущение собственной ничтожности. Вам кажется, что вы сломлены, что вы постарели, что вы больше никому никогда не будете нужны. Вот такое ощущение, как будто бы, знаете, вот был лесной пожар и осталась такая вот поляна с выгоревшими деревьями. 4. Это жажда закрыть, так сказать, гештальт. Вам кажется, что если бы вы еще раз когда-нибудь встретились бы и поговорили, то он смог бы как-то вот объясниться, и вы бы тогда бы расстались уже как-то правильно, по-человечески, как вам кажется, вот как бы вам хотелось. То есть вы вот в голове держите, что если мы когда-нибудь встретимся, как будто бы это может еще произойти, то возможно вот этот вот разговор произойдет. Вы все еще этого ждете. 5. У вас есть липкий такой неприятный страх, что с другой женщиной он станет нормальным, так сказать. Что вот он встретит другую женщину, будет ее любить, будет делать для нее все то, что никогда не делал для вас. И тогда выходит, что вы окажетесь за бортом. И вообще, наверное, проблема в вас, а не в нем. Что вот он встретит кого-то, с кем станет счастлив. Вы об этом думаете. И когда эти мысли к вам в голову приходят, вас это пугает. Вам очень неприятно от этого. 6. У вас есть такая секретная надежда, что вот он в какой-то момент приползет на коленях обратно, будет умолять его простить, чтобы вы его приняли, чтобы он вернулся. И тогда уже вы его отвергнете на своих условиях. И тогда вся эта история закончится как-то по-хорошему для вас. Конечно, эта надежда не вполне осознанная. Это не то, что вы прямо этого хотите. Но вот иногда в моменты слабости какие-то, или когда вы засыпаете, когда вот в голову приходят какие-то мысли спонтанные, вот эти картинки, они у вас перед глазами проходят. Что вот он придет ко мне, и я его отвергну. Совпало из 3 из 6, или вообще все 6. Тогда выдыхайте. Вы не сошли с ума, это не какая-то вечная любовь, никто вас не заворожил. Это такая типичная картина жесточайшей травматической привязанности. Меня зовут Евгений Масеев, я врач-психиатр и психотерапевт. Я давно работаю в теме психологии отношений. И сегодня я расскажу о том, как работает механизм этой травматической привязанности. Когда человек находился в разрушительных отношениях, он из этих отношений вроде бы физически вышел, уже с этим партнером не общается, а все еще он находится в травме. Что здесь с человеком происходит и как из этого выйти? Досмотрите видео до конца, я в конце дам вам конкретный алгоритм, что делать для того, чтобы завершить эту привязанность и перестать быть призраком в собственной жизни. Давайте разберемся в собственно, механизме этой травматической привязанности. Почему человек, который еще вчера вытирал о вас ноги, сегодня плотно засел у вас в голове, вы о нем думаете, вы не знаю, время от времени у вас возникают какие-то эмоции по поводу него, разные очень, хорошие и нехорошие, но они очень яркие, они вас отвлекают. То есть, по сути, вы ментально обращаетесь вокруг этого человека, не можете выбросить его из своей жизни, и как же так получается? Вспомните начало этих отношений. Вначале он устраивал это вот сахарное шоу, там, или лавбомбинг, по-разному это называют, и он возвел вас на пьедестал, он вас идеализировал. Он, по сути, стал таким огромным сияющим зеркалом, в котором вы отражались в лучшем виде. То есть он подчеркивал все лучшие ваши стороны. Возможно, там было немного лести. Но вот он говорил о вас в превосходном, как это умеют люди с нарциссическими чертами, смысле, что вот вы наилучшая, наипрекрасная, наилюбимейшая и так далее. И в этот момент сформировалась вот эта ассоциативная сцепка, что этот человек говорит про меня хорошо, и вы неосознанно делегировали ему право оценивать вас. Поскольку эти оценки были вот такие превосходные. Невозможно вот в эту ловушку не попасть. А потом начались обесценивания, качели, холод. И когда вы расстались, он не просто ушел, он ушел и забрал с собой это зеркало. И сейчас вы плачете не по нему, не по этому человеку, который вытирал о вас ноги. Вы страдаете и тоскуете по вот этому зеркалу, по той ситуации, когда вы могли в ком-то отражаться вот в лучшем идеальном каком-то смысле. Причем, к сожалению, он стал как будто бы монополистом вашей хорошей оценки. Вы ему отдали свое сердце, вы ему отдали вот это вот право вас оценивать, и этого права нет больше ни у кого, даже у вас у самой его не осталось. Ваша самооценка больше не опирается на вас. Она осталась у него в руках,
И вы поэтому и ждете, что он вернется и вернет вам ваше отражение. И чтобы вернуть себе себя, вам нужно разбить 3 главные иллюзии, которые заставляют вас его ждать. Иллюзия первая. А вдруг с ней он будет счастлив? Вы видите его фотки с новой девушкой, и им так хорошо вместе. Это такие же фотографии, не знаю, какой-то прямо вот фестиваль радости и счастья. И вы начинаете думать, а вдруг с ней он будет счастлив, и у них все будет так, как я хотела бы, чтобы у нас было, а у меня ничего этого не будет. А вдруг он с ней станет нормальным, и это я просто его как-то вот провоцировал. Он же обвинял вас в конце отношений, что это из-за вас все происходит. И вот в этом всем варитесь и переживаете. У людей, которые пережили в детстве нарциссическую травму, у которых сформировались ярко выраженные нарциссические черты, у них нет опции стать нормальным. То, как он живет, это вот, то, как он может компенсироваться. И то, что вы сейчас видите, вы просто наблюдаете за тем сахарным шоу, которое он устраивает для нее. Вы видите эту ситуацию со стороны. Более того, когда вот это сахарное шоу закончится, вы не увидите того, что произойдет дальше. Потому что вот эти вот яркие радостные моменты их, конечно же, выкладывают. А когда у них начинаются какие-то там уже скрипт в отношениях, эти вещи никто в Инстаграм не выкладывает. Поэтому вам надо понимать, что это все радость, счастье и такая демонстративная идиллия, это всего лишь демонстрация. И это начало того пути для той женщины, который вы уже прошли. Иллюзия вторая звучит так. Мне нужен последний разговор, чтобы мы с ним объяснились, и как-то все по-хорошему закончилось. Это иллюзия. Если вы не смогли с ним договориться в отношениях, то уже сейчас после отношений вы не сможете тем более договориться. Просто почему должно так произойти? Да, есть такое желание. Вам хочется, чтобы эти отношения закончились так, чтобы у вас не было чувства вины, чтобы у вас не было этих каких-то незавершенных вещей. Но нарцисс не позволит вам закрыть гештальт. Если вы с ним каким-то образом встретитесь и начнете говорить, он перевернет все таким образом, что вы будете еще более виноватыми. Он просто все ваши эти заживающие раны опять всколыхнет, и вы будете еще больше переживать. Завершить этот вопрос можно только в одном месте. Это на сессии с психотерапевтом, причем без участия вашего партнера, потому что он не позволит вам завершить эту привязанность, он не позволит вам отпустить его. Третья иллюзия – это я смогла бы спасти его, если бы была умнее, если бы была бы терпеливее. Ваш интеллект здесь играет с вами злую шутку. Вы старались применять какую-то свою эмпатию и уступки к патологическим защитам другого человека. Невозможно вылечить чужую травму своей любовью и терпением. И вот здесь начинается главная ошибка, которую совершают большинство женщин после разрыва с такими людьми. Вы начинаете изучать тему нарциссизма, смотрите видео, такие как вот это, например, читаете статьи, сидите на форумах. Спустя какое-то время вы уже можете диссертацию написать по отношениям с нарциссом. Это полезно на первом этапе, это позволяет как-то справиться с тревогой, вот этого непонимания, что здесь происходит, почувствовать, что вы такая не одна, что есть другие люди, это снимает излишнее чувство вины, но в какой-то момент это превращается в какую-то такую, знаете, ядовитую навязчивость. Вы думаете о его диагнозе, вы размышляете о его детстве, вы думаете о его травмах, вы думаете о нем, о нем и о нем. Он полностью заполонил вашу голову. Вы чем больше изучаете нарциссизм, тем больше думаете о нем. Вы уже не вместе, но он на 100% завладел вашим вниманием и поселился у вас в голове. Вы стали экспертом по его психике, но полностью забросили свою. Как из этого выйти? Вам нужно совершить самый сложный на сегодня разворот в вашей жизни, перевести фокус внимания с него на себя. Вам нужно не задавать вопрос, почему он так поступил со мной. Вам нужно задаться вопросом, почему я терпела это так долго. Какая моя рана или травма из детства заставила меня отреагировать, срезонировать на его манипуляции. То, что он вел себя так с вами, это не ваша вина. Не потому, что вы какая-то вот слабая или не потому, что вы этого заслуживаете. Вы сломлены сейчас, потому что вы подвергались систематическому вот этому воздействию разрушительных отношений. То есть, по сути, такой фрустрации, если так сухо говорить. Вы не виноваты в том, что с вами произошло, потому что вы этого не хотели, вы этого не заказывали, вы это с собой не делали. Но ваша обязанность перед собой – собрать себя заново. Выстроить внутренние опоры с нуля в одиночку невероятно сложно. Потому что ваш мозг будет все равно вас туда затягивать в эти эмоциональные качели. Вы будете все равно мониторить его соцсети, потому что очень сложно выкинуть это из головы. Если вы могли самостоятельно, вот с помощью силы воли, заставить себя забыть его, вы бы давно и так уже это сделали. Психотерапия – это то безопасное пространство, где мы шаг за шагом будем выстраивать ваше ощущение ценности себя не через его отражение, а через понимание своих потребностей, своих желаний, своей вообще ценности, своей сути. Ссылка для записи на мои консультации находится в описании под видео.
Хватит ждать того, кто вас разрушал, пора встретиться с самым важным человеком в вашей жизни, с самой собой. А в комментариях напишите, сколько из тех 6 признаков, о которых я говорил в начале видео, есть у вас, и какая мысль не дает вам покоя по вечерам. Напишите, и вы увидите, как много женщин проходят через то же самое. Если это видео вам понравилось, ставьте лайк, подпишитесь на мой канал, чтобы не потерять меня, берегите себя и своих близких, и до встречи в следующих выпусках.